ветры коричневых карликов дуют очень сильно. Впервые астрономы измерили скорость ветра на коричневом карлике или неудавшейся звезде, объекте, который тяжелее планеты, но недостаточно массивен, чтобы в нем происходили термоядерные реакции, которые приводят в действие звезды. Эта скорость, как сообщает новое исследование, составляет около 2330 км в час, более чем в 4 раза быстрее, чем любой порыв ветра, с которым мы сталкиваемся здесь, на Земле. Земной рекорд – 318 миль в час, или 512 км в час, установлен в 1999 году торнадо в Оклахоме. Исследовательская группа изучила коричневый карлик под названием 2MSJ 104-753-85 плюс 212-4234, который примерно в 40 раз массивнее Юпитера и находится в 34 световых годах от Земли. Ученые использовали новую стратегию, вдохновленные предыдущими наблюдениями за Юпитером. Мы отметили, что период вращения Юпитера, определенный радионаблюдениями, отличается от периода вращения, определенного наблюдениями в видимом и инфракрасном диапазонах, сказала ведущий автор исследования Кэтлин Аллерс, доцент кафедры физики и астрономии Бакнеллского университета. Это потому, что радиоизлучение исходит от электронов, взаимодействующих с магнитным полем Юпитера, которое уходит корнями глубоко в недра планеты, объяснила она. С другой стороны, видимые инфракрасные данные показывают, что происходит в верхних слоях облаков газового гиганта. Таким образом, разница между двумя скоростями вращения обеспечивает измерение скорости ветра в верхних слоях атмосферы Юпитера. И должна быть возможность собрать аналогичные данные для коричневых карликов, которые похожи на газовых гигантов в увеличенном масштабе, рассуждала команда. Когда мы это поняли, мы были удивлены, что никто другой этого еще не сделал, сказала Аллерс. Так Аллерс и ее коллеги сделали это. Они собрали радиоданные о коричневом карлике в 2018 году, используя сеть телескопов Very Large A в Нью-Мексико. И они получили инфракрасные наблюдения в 2017 и 2018 годах с помощью космического телескопа Спитцер, который отслеживал движение долго живущего объекта в верхних слоях атмосферы коричневого карлика. Исследователи также изучали второй коричневый карлик, но не смогли получить для него необходимую информацию в инфракрасном диапазоне. Данные показали, что преобладающие ветры на коричневом карлике дуют с востока на запад со скоростью примерно 2333 км в час. Это значительно быстрее, чем средняя скорость ветра в верхних слоях атмосферы Юпитера, скорость которого составляет около 400 км в час. Такое несоответствие ожидаемо. Ведь коричневый карлик значительно теплее, а значит и более энергичен, чем Юпитер. Коричневый карлик имеет расчетную температуру 607 градусов по Цельсию, тогда как вершины облаков Юпитера имеют морозную температуру минус 145 градусов по Цельсию. Новые результаты должны помочь астрономам узнать больше о сложной динамике атмосфер коричневых карликов, которые плохо изучены. В конце концов, у исследователей теперь есть фактическое значение скорости ветра, а не просто оценка, которую можно использовать в своих моделях. Если вы знаете, насколько высока скорость ветра, вы на самом деле можете довольно хорошо понять, преобладают ли в атмосфере круговые бури, сказала соавтор исследования Джоанна Восс. По словам Аллерс и Восс, новое исследование, опубликованное в журнале Science, выходит за рамки исследования коричневых карликов. Следующий шаг – сделать это для экзопланеты, вращающейся вокруг звезды. Это открыло новые возможности, и это действительно захватывающе. Но исследователи добавили,
что не каждая экзопланета открыта для такого исследования. Астрономам придется довольствоваться относительно прохладными газовыми гигантами, которые могут быть непосредственно видны, по крайней мере в обозримом будущем. Техника не будет работать с горячими Юпитерами, то есть газовыми гигантами, которые вращаются очень близко к своим звездам, сказала ВОС. Эти планеты приливно заперты, то есть всегда направлены одной стороной к своим звездам-хозяевам, что затрудняет, если не делает невозможным, отслеживание крупномасштабного атмосферного движения. И такую работу со Спитцером делать уже нельзя, потому что телескоп навсегда ушел в режим спячки 30 января 2020 года. По словам ВОС, космическому телескопу Хаббл будет сложно восполнить пробел. Хаббл вращается вокруг Земли и поэтому не проводит необходимых длительных непрерывных наблюдений за удаленными целями. Спитцер, кстати, вращался не вокруг Земли, а следуя за планетой по орбите вокруг Солнца. Астрономы в своем исследовании рассчитывают на космический телескоп Джеймса Уэбба, и если мне попадется на глаза статья про новые открытия в этой теме, то я непременно сделаю видео на эту тему.